Міжнародний день дитячої книги відзначають щорічно з 1967 року у день народження Ганса Крістіана Андерсена, відомого автора дитячих казок, 2 квітня. Телеканал Я тебе вирішив дізнатися, які ж книжки читають сучасні школярі. Читати люблю, читаю багато, читаю можу, і класику дуже люблю, і сучасну літературу. Одні з найлюбив прозведів, навірно. Артура Конана Дойля Шерлок Холмс и очень мне понравился роман Майн Рида "Всадник без головы". Современных писателей тоже много читаю, То же самое Стефани Майер, серии книг Джона Мартина, ну и в этом духе. Что касается сказок, в детстве любила сказки. Наверное, самое первое, которое я прочитала, большая сказка. Это была Чиполлина. Я сейчас в основном люблю читать научные книги, ну, там энциклопедии, ну, что-то более конкретное, чтобы ну, всякие фантастики. В детстве я, я любил сказку маленького про маленького принца и волшебник из Врудного города. Я тоже очень люблю читать а, интересные приключения, фантастика, легенды и все прочее романы, как бы. А, самое интересное, то, что больше всего мне понравилось, это, наверное, Шекспир, Гамлет. Mm -hmm. а, интересное, захватывающее и, ну, в некоторых случаях неожиданно. В детстве я тоже любила сказки, много рассказывала бабушка, сама придумала свои сказки. Я очень люблю читать мои любимые писатели Майн Рид, Жюль Верн и Роберт Льюис Стивенсон. Читаю разные романы и детективы. Мой самый любимый роман Майн Рида ⁇ Квартеронка.